Здравствуйте, в эфире «Настоящее время». С вами Наташа Мозговая. Главное в программе. Донецк под интенсивным обстрелом, разрушенные дома, человеческие трагедии. В Париже мировые лидеры приняли участие в марше солидарности с жертвами терактов. «Левиафан» Андрея Звягинцева удостоен «Золотого глобуса» как лучший иностранный фильм. Как всегда, начинаем с новостей из Праги. Сергей? Спасибо, Наташа. События дня в настоящем времени из Праги. Я Сергей Дорофеев. Здравствуйте. Начинаем с Украины. Конец перемирия. Судя по всему, минские мирные договоренности остались только на бумаге. Донбасс, там снова массированные обстрелы. Кто в кого, кто первый, кто отвечает. С каждым днем вопросов становится все больше. И тем временем, по данным ООН, за время конфликта в Украине погибли почти 5000 человек, включая пассажиров сбитого малайзийского Боинга. Еще более 10 тысяч получили ранения. Шахида Якуб. По словам очевидцев, стрельба ведется днем и ночью. И по своей интенсивности напоминает события лета прошлого года, когда между украинской армией и повстанцами непризнанной ДНР проходили активные боевые действия. Режим прекращения огня, который действовал с 9 декабря, скорее всего, приказал долго жить, так как с 3 января Донецк опять под обстрелом. Вчера где-то воду перебили и нету. А так свет, газ есть. Стреляют, то там за посадкой. Прорываются, наверное. Конец временного прекращения огня ни одна из сторон официально не признает, но активно обвиняет друг друга в интенсификации обстрелов. Точное количество нарушений определить сложно, так как обе стороны дают противоречивую информацию. Самопровозглашенный мэр Донецка сегодня заявил, что обстреливаются жилые дома и кварталы. В связи с тем, что, к сожалению, у нас активизировались уже начиная с 3 числа военные действия и приобрели достаточно серьезную активную фазу в ночь уже 7 на 8 число, то я хотел бы вас проинформировать о тех очень серьезных разрушениях и повреждениях, которые у нас потерпел город Донецк. По словам нашего корреспондента, который попытался приблизиться к районам обстрелов, минометная очередь слышится постоянно. Сами районы оцеплены из соображений безопасности. Мы связались с губернатором Донецкой области Александром Кихтенко, который опроверг информацию повстанцев о том, что Киев является нападающей стороной, и призвал провести расследование. Украинская сторона только вынуждена отвечать на обстрелы со стороны ДНР. За эту ночь было с той стороны совершено 63 обстрела. При этом категорически запрещено украинским военным наносить артиллерийские, огневые и другие удары по населенным пунктам. Сегодня от линии поведения ОБСЕ зависит очень многое. Зависит мир на Донбассе. Они должны давать объективную картину происходящего. Пока украинская армия и ополченцы обстреливают друг друга, мирное население живет в разрушенных домах. А министры иностранных дел Украины, России, Германии и Франции встречаются в Берлине для того, чтобы обсудить сложившуюся ситуацию. Шахида Якуб специально для «Настоящего времени». Детей из воюющей Украины принимают в Литве. В Вильнюс прибыли 17 ребят от 10 до 16 лет. Благодаря украинским и литовским общественным деятелям, волонтерам, ребята в течение недели будут жить в литовских семьях. Желающих приютить детей оказалось в несколько раз больше, чем планировалось изначально. Из Литвы мой коллега Александр Зубряков. В Вильнюсе только светлеет, когда автобус с 17 ребятами из восточных регионов Украины паркуется на автобусной станции. Родители этих ребят воюют, погибли или пропали без вести в ходе российско-украинского конфликта, который сами ребята называют открыто войной. Но в Славянске у нас сейчас все уже хорошо, уже спокойно. Раньше там стреляли, причем сильно. В Донецке там жила моя сестра. Она оттуда уехала, она пока с нами, потому что там страшно. Там бомбят сильно, там дома крадут. Не передать словами. Там война сейчас идет. Там стреляют, бомбят. Вот.
Плохо там. Детей на автобусном вокзале встречали 8 литовских семей, специально отобранных для этого проекта специалистами Центра детей и молодежи. Нельзя быть безразличным. Я и сейчас могу расплакаться, думая о том, что происходит на Украине. Жаль этих детей. В любой стране может такое случиться, и нельзя оставаться безразличным к тому, что происходит. В Литву ребята прибыли по приглашению Литовского центра детей и молодежи. В Вильнюсе они будут гостить неделю и жить в обычных литовских семьях. Для нас было неожиданным, наверное, то, что требовалось 8 семей, а желающих хотя бы на время приютить ребят из семей беженцев оказалось в несколько раз больше. В семьях ребята будут жить по двое, чтобы было смелее. По словам руководителя Центра детей и молодежи, для украинских ребят в Литве подготовлена широкая программа. Их ждут различные спортивные занятия, экскурсии, кинотеатр, музеи. Ребята будут также участвовать в праздновании Дня защитников свободы Литвы, который традиционно отмечается 13 января. Сегодня мы с ребятами собираемся ехать в Тракай. Завтра тоже найдем чем заняться. Поехали домой. Группа юных украинцев в Литву прибывает уже во второй раз. Впервые ребята из горячих точек Украины гостили в Литве в октябре прошлого года. Тогда участница первого лагеря из Житомира написала в Литве песню для своего папы на востоке Украины, воюющего за свободу своей страны. Александр Зубряков, «Настоящее время», из Вильнюса. Месяц, как в московском СИЗО, голодает украинская летчица Надежда Савченко. После сегодняшнего посещения заключенной ее адвокат Марк Фейгин заявил нашему корреспонденту, что Савченко не намерена прекращать свою акцию. Отмечу, на днях к этому ее призывали некоторые украинские политики. Савченко, напомню, обвиняют в причастности к гибели российских журналистов. 6 и 10 января ей пропали глюкозу, она пьет теплую воду. И, собственно говоря, все. За ее состоянием следит тюремный врач в самом следственном изоляторе. То, что я сегодня видел, она сильно, конечно, похудела, очень сильно. На ней одежда болтается, как на вешалке. Можно сказать, что она потеряла в весе, но сахар пока там опускается до критических величин, пока в удовлетворительном состоянии. Далее у нас эфир из Соединенных Штатов. Положит ли раскол в отношениях Москвы и Вашингтона конец контролю над ядерными вооружениями? Наташа. Да, Сергей, США обвиняют Россию в нарушении договора о сокращении ракет малой и средней дальности. Москва планирует серьезную модернизацию стратегических ядерных сил. При этом, судя по последнему отчету Госдепартамента о выполнении договора СНВ-3 о мерах по дальнейшему сокращению и ограничению стратегических наступательных вооружений, стороны все же приближаются к предусмотренным соглашением цифрам. Статус СНВ-3 в беседе с нами оценивал старший эксперт Вашингтонского института Брукингса, бывший посол США в Украине Стивен Пайфер. Я думаю, что СНВ-3 очень эффективный договор. Он вступил в силу в феврале 2011-го, и в рамках этого соглашения США и Россия должны сократить число ядерных боезарядов до 1550 единиц, межконтинентальных баллистических ракет подводного базирования тяжелых бомбардировщиков до 700 единиц. И эти сокращения должны быть полностью проведены в течение 7 лет, до февраля 2018-го. Когда мы оглядываемся назад на последние почти 4 года, в целом число боезарядов понижалось, хотя иногда случалось и обратное. Это происходит потому, что когда стороны обмениваются данными, а в рамках договора это происходит каждые полгода, это отображение состояния на данный конкретный момент. Я дам пример, как эти цифры могут изменяться. Предположим, американская ядерная подводная лодка заходит в сухой док для прохождения технического обслуживания. С точки зрения отчетности, на ее борту в тот момент нет ядерных боезарядов. Это серьезно влияет на цифры, которые могут быть выше или ниже. Вопрос, где они будут в феврале 2017-го, когда у США и России должно остаться не более 1550 ядерных боезарядов и менее 700 носителей ядерных боеголовок. На основании того, что мы наблюдали за последние 3,5 года, можно предположить, что, несмотря на напряженность в Украине, обе стороны готовы продолжать выполнять условия СНВ-3. Есть ли шанс на дальнейшее ядерное разоружение в мире, особенно учитывая тот факт, что подобные договоры заключаются только между Вашингтоном и Москвой? Россия проводит много параллелей и заявляет о том, что перед тем, как проводить сокращение ядерного потенциала, необходимо достичь договоренности по поводу системы противоракетной безопасности в третьих странах. Я считаю, что большинство вопросов решаемы, но у меня создается впечатление, что все эти параллели проводятся из-за того, что Россия просто не готова в настоящее время к дальнейшему разоружению. Вот пример.
привлечение к сокращению ядерных потенциалов Великобритании, Франции и Китая. Я соглашусь с Москвой в том, что в какой-то момент будет иметь смысл привлечь эти государства к процессу ядерного разоружения. Сокращение ядерных арсеналов не может быть до бесконечности только делом России и США. Но давайте посмотрим на цифры. Сегодня, в соответствии с данными Федерации американских ученых, а мы говорим не только о том, что покрывается договором СНВ-3, но учитываем также резервы и тактическое ядерное оружие, США и Россия обладают примерно 4-4,5 тысячами единиц ядерного оружия. Следующая близко по размеру ядерного арсенала держава — Франция. У нее порядка 300 единиц. Затем Китай порядка 250-300. В этом масштабе можно было бы провести, по крайней мере, еще одно двустороннее сокращение. Мы продолжаем следить за процессом восстановления дипломатических отношений между США и Кубой. Республиканцы в Вашингтоне подвергли критике кубинскую оттепель, заявив, что режим Кастро отказывается освободить политзаключенных. Сегодня, однако, пришло сообщение о том, что Гавана в соответствии с ранее достигнутой американско-кубинской договоренностью все же освободила 53 человека. Препятствием на пути к дальнейшему улучшению отношений остается Гуантанамо, американская военная база на Кубе. Госсекретарь США Джон Керри планирует на этой неделе посетить Париж, чтобы выразить солидарность с жертвами атаки исламских боевиков на сатирический еженедельник «Шарли Эбдо». Находясь с визитом в Индии, Керри назвал придирками критику в адрес Вашингтона, что США не направили представителей достаточно высокого уровня на марш памяти с участием более миллиона человек в Париже, в то время как целый ряд мировых лидеров присоединились к воскресному шествию. В Париже мировые лидеры приняли участие в массовом марше солидарности с жертвами совершенных на прошлой неделе терактов, вызвавших самую мощную со времени 11 сентября 2001 года волну осуждения мусульманского экстремизма и поддержки свободы прессы. Люди, представляющие все слои общества, собрались на площади республики возле статуи, олицетворяющей французскую демократию, на которой высечен девиз Франции «Свобода, равенство, братство». На видном месте оказалась группа мусульман, выражавших свое возмущение терактами. Надписи на самодельных транспарантах прославляли французские ценности. Повсюду были плакаты с надписью «Я Шарли». Таким образом, люди выражали солидарность с сотрудниками сатирического еженедельника «Шарли Эбдо», опубликовавших карикатуры на пророка Мухаммеда и ставших жертвами террористов. Эта женщина надела кипу в память о 4 погибших заложниках в магазине кошерных продуктов, хотя сама она не еврейка. Мне противно называться француженкой, когда они убивают людей только за то, что эти люди евреи, когда они убивают художников только за то, что эти люди являются совестью Франции, гарантами свободы. Диалло мусульманин, его семья родом из Гвинеи, а сам он родился в Париже. Он пришел на демонстрацию вместе с женой. Это не ислам. Тут дело не в религии. Это личная проблема и не имеет никакого отношения к исламу. Всегда найдутся люди, способные на такое. Эти теракты больно ударили по французам, поразив в самое сердце их представления о толерантном, справедливом и светском обществе. Участники марша решительно заявили о том, что не отступятся от своих ценностей. Терроризм не должен победить, и я здесь для того, чтобы заявить, что я не боюсь и намерена защитить наши права. Я полон оптимизма. Я думаю, мы переживаем очень трудный период, но очевидно, что мы здесь объединились в борьбе с терроризмом. Именно это важно. После этих ужасных терактов, казалось бы, странно говорить об оптимизме, однако за те многие часы, пока сотни тысяч людей шли по улицам Парижа, становилось все более понятным, что имел в виду этот человек. Еще не завершился марш, как уже стало известно, еще об одном инциденте, который напомнил о новых потенциальных угрозах. В Германии было совершено нападение на редакцию газеты, перепечатавшей карикатуры из французского еженедельника «Шарли Эбдо». Министр юстиции США Эрик Холдер, который находится в Париже с визитом, заявил, что Соединенные Штаты солидарны с народом Франции. Я считаю, что за последние годы ситуация, конечно же, изменилась. Мы находимся в состоянии войны с теми, кто совершает теракты, и с теми, кто компрометирует ислам, пытаясь оправдать свои действия религиозными убеждениями. Противодействие воинствующему экстремизму станет главной темой международного саммита, который состоится в Вашингтоне в следующем месяце. Холдер подчеркнул, что в этой ситуации американцы должны проявлять бдительность, поскольку существует двойная угроза со стороны группировки Аль-Каида
и боевиков исламского государства. Здесь действительно необходим общеправительственный подход. Это значит, что наши разведслужбы, правоохранительные органы, в том числе на уровне штатов и на местном уровне, а также все американские граждане должны оставаться бдительными. Для того, чтобы мы могли чувствовать себя в безопасности, необходимы усилия всего американского народа. В появившемся в воскресенье видео один из террористов, совершивших теракты во Франции, заявил о том, что целью ему подобных является создание глобального исламского халифата. Министр обороны Франции Жан-Ив Ле Дриан сообщил о мобилизации 10 тысяч военнослужащих для усиления безопасности в особо уязвимых точках после терактов в Париже. Около половины военных будут отправлены на охрану 717 еврейских школ. После французских событий что ждет Европу дальше? Продолжат наши коллеги из Праги. Закрытые станции метро, детективы в штатском на улицах, снайперы на крышах домов. Это Париж. Воскресенье, это меры безопасности и это 1,5 миллиона человек, вышедших на молчаливую акцию в память о 17 жертвах терактов. В марше единства в Европе, которое все больше разделяется по религиозным и геополитическим признакам, принял участие буквально весь мир. В рядах вышедших французов прилетевшие иностранцы, десятки министров, дипломатов, глав государств. Марш прошел. Что дальше? Ответ на вопрос мы искали вместе с политическим обозревателем из Москвы Михаилом Соколовым. Понятно, что марш – это символ, а теперь в Европе в практической плоскости реально что-то может измениться, что исключит подобные нападения в будущем? Я думаю, что никто не гарантирован от того, что возможные теракты где-то произойдут, тем более, что, например, тоже исламское государство, оно сейчас достаточно сильно, и справиться с ним пока не могут. Но мне кажется, что в целом западная цивилизация, европейская цивилизация после трагедии Шарли Эбдо показала свою дееспособность, сплоченность, солидарность. Но спецслужбы разных стран мира одновременно с этим заговорили о новом тренде терроризма, если можно так выразиться, когда террорист может быть вашим соседом. Вы с ним и в школу-то могли вместе ходить, а на завтра он берет и взрывает кафе, берет заложников. Мне не кажется, что это принципиально что-то новое. Здесь нельзя еще одну вещь сделать, которая произошла в России. В России под предлогом борьбы с терроризмом были резко сокращены гражданские свободы, права граждан, свобода слова. В марше за свободу слова в Париже принимают участие Ахмед Давутоглу, премьер-министр Турции, глава внешнеполитического ведомства России Сергей Лавров, то есть представители тех стран, где, скажем, свобода слова не абсолютна. Мы вместе с тем понимаем, что марш – это церемониал, но, тем не менее, можно ли хотя бы в ближайшее время в этой связи ждать послаблений в работе независимых журналистов в России? Я думаю, что никаких послаблений ждать не стоит. Это ритуальное участие в марше господина Лаврова. Но если говорить о прессе, то ничего хорошего ждать не следует. Только что закрылось вещание, например, телекомпании ТВ-2 в Томске, последней так крупной региональной независимой компании. Что, по-вашему, теперь будет с нормами политкорректности в Европе? Ведь можно бесконечно долго говорить о терпимости, о внимании и морали, а можно, с другой стороны, подливать масло в огонь, публикуя новые религиозные карикатуры. Найдется какая-то разумная средняя линия, но я, если говорить о той же Франции, думаю, что традиция Вольтера, такого раблезианского смеха, традиция карнавала, она сохранится. Где-то в других странах будут осторожнее. Это связано, безусловно, с особенностями национальной культуры. Это был политический обозреватель из Москвы Михаил Соколов. И сейчас вновь время передавать слово за океан. Наши коллеги взяли интервью журналиста, которая провела расследование о прошлом братьев Царнаевых. Наташа, ждем подробностей. В Бостоне продолжается отбор присяжных на судебном процессе по делу Джохара Царнаева, оставшегося в живых из двух братьев, которые обвиняются в организации проведения взрывов в апреле 2013 года. Все это время следствие работало над воссозданием полной картины того, как и почему братья Царнаевы осуществили этот теракт. Особый интерес у следователей вызвало 6-месячное пребывание в Дагестане старшего брата Тамерлана в 2012 году.
В ходе поездки он познакомился с боевиками-исламистами и, возможно, был завербован и прошел террористическую подготовку. Подробности в репортаже нашего корреспондента Джеффа Свайкерла. Детали поездки Тамерлана Царнаева, убитого при задержании 19 апреля 2013 года, должны пролить свет на обстоятельства трагедии в Бостоне. В частности, репортеру российской «Новой газеты» Ирине Гордиенко, ведущей собственное журналистское расследование, удалось выйти на секретные документы МВД Дагестана, в которых фигурирует Тамерлан Царнаев. У них заведено особое досье с результатами расследования. Это секретное досье, но мой источник в МВД дал мне возможность с ним ознакомиться. Как сообщил Гордиенко ее источник, Тамерлан Царнаев вышел через интернет на двух известных дагестанских боевиков – гражданина Канады Уильяма Плотникова и жителя палестинской автономии Махмуда Мансура Нидаля. Как выяснила Гордиенко, власти Дагестана держали под наблюдением тех, с кем Тамерлан поддерживал контакты. Мне точно известно, что наши органы безопасности посылали в Америку запрос о Царнаеве. Первый раз это было, когда он приехал в Дагестан. Они попытались установить, кто он такой, откуда приехал и чем занимается, но ответа не получили. Гордиенко рассказала также, что несколько раз, посещая мечеть в Махачкале, Тамерлан слишком бурно выражал свои чувства, вследствие чего окружающие посчитали его неуравновешенным. Также и во время богослужений в мечети Кембриджа в американском штате Массачусетс он несколько раз мешал молящимся своим неадекватным поведением. Исмаил Фенни из организации «Исламское общество Бостона» подтвердил в интервью, что между ним и Тамерланом пару раз происходили размолвки по поводу роли американских государственных праздников в жизни мусульманской общины США. В первый раз мы пытались с ним поговорить и объяснить, что нужно подчиняться правилам. Во второй раз мы уже более твердо дали ему понять, какие нормы необходимо соблюдать и как это надо делать. Спустя несколько недель после того, как Тамерлан Царнаев появился в Дагестане, оба его связных, Плотников и Нидаль, были ликвидированы в ходе антитеррористической операции. Как выяснила Ирина Гордиенко, Тамерлан заметил, что за ним ведется наблюдение, и выехал обратно в США. По мнению Ирины, твердых свидетельств того, что он прошел в Дагестане военно-террористическую подготовку, пока нет. Утверждать это было бы нелепо, потому что в горах Дагестана никогда не было никаких тренировочных лагерей боевиков. Многие в США надеются, что вещественные доказательства, которые будут представлены на процессе по делу Джохара Царнаева, прольют свет на обстоятельства теракта. Снова передаем эфир Праге. Сергей? Долгожданная победа кино для думающих людей. «Левиафан» российского режиссера Андрея Звягинцева завоевывает «Золотой глобус» как лучший фильм на иностранном языке. Главный же глобус за лучший фильм-драму достается картине Ричарда Линклейтера «Отрочество». Лучшим фильмом комедия-мюзиклом признан «Отель Гранд Будапешт» Уэса Андерсона. Екатерина Кочкина. Приз «Золотой глобус» в номинации «Лучший иностранный фильм» достался российской картине во второй раз за всю историю премий. «Левиафан» Андрея Звягинцева рассказывает о борьбе человека с государственной машиной. Трагическую историю главного героя Звягинцев отразил предельно честно. И чего тебе надо, власть? Вот это все. Забирай. Поместится в катафалк твой. Что еще? Вот и все насекомые. Никак не хотите по-хорошему, да? Мне трудно сказать, потому что я настолько внутри фильма, мне кажется, что нет особенного труда быть честным, правдивым и прямо говорить о том, что ты видишь, наблюдаешь вокруг и что ты чувствуешь. Пока Андрей Звягинцев и продюсер «Левиафана» Александр Роднянский получали заветную статуэтку на сцене в Беверли-Хиллз, в Москве успеху фильма радовались остальные участники съемочной группы. Я счастлива за победу нашего русского кино, за победу хорошего, прекрасного, талантливого кино. И рада за нас, актеров, за моих партнеров, которые приняли участие в съемках этой картины. Для нас это большой праздник сегодня. «Левиафан» называют одним из самых критических по отношению к современной российской власти фильмов. Несмотря на то, что картина была частично профинансирована Министерством культуры России, она вызвала недовольство некоторых российских чиновников, включая самого министра культуры. В то же время кинокритики считают «Левиафан» одним из лучших фильмов, снятых в России в последние годы.
«Чемпион» как раз очень приятное исключение в этом смысле, потому что, с одной стороны, это фильм, действительно продолжающий благородную традицию настоящего авторского российского кино, а с другой стороны, это абсолютно актуальный фильм о современной российской действительности, не приглаженный, очень жесткий, очень откровенный. Звягинцев, преодолевая некоторую метафизичность и абстрактность, присущую его предыдущим картинам. Статуэтка «Золотого глобуса» уже в кармане у Андрея Звягинцева и съемочной группы «Левиафана». Теперь дело за «Оскаром». Картина в этом году представляет Россию на самой престижной премии Американской киноакадемии. Екатерина Кочкина, «Настоящее время». Отмечу, у «Левиафана» уже несколько наград европейских киносмотров. Ранее фильм Звягинцева, в частности, получил гран-при Лондонского фестиваля, гран-при форума в Мюнхене и главный приз кинофестиваля в Сербии. Кстати, «Глобус» называют репетицией «Оскара». Вручение статуэток главной американской кинопремии 22 февраля. Другие темы. В Калининградской области настоящая янтарная лихорадка. После недавнего крупного выброса на побережье Солнечного камня продолжается его массовый сбор. Несмотря на штормовое предупреждение, на берегу сотни горожан и гостей Калининграда. Кто-то просто смотрит, кто-то фотографируется, а кто-то собирает. Охотники за янтарем надели гидрокостюмы и захватили с собой сети. Это «Настоящее время». Спасибо, что смотрите. Продолжат коллеги. Наташа. Молодежный чемпионат мира по хоккею в Канаде завершился феерическим финалом, где вот уже в который раз встречались сборные России и Канады. Россияне, проигрывая по ходу встречи 5-1, сумели сократить разрыв до счета 5-4. Однако на большее будущих кумиров российских болельщиков не хватило. Канада – чемпион. Тем временем в субботу в Вашингтоне по разные стороны баррикад встречались кумиры фанатов хоккея нынешние. Александр Овечкин и приехавший к нему в гости в составе команды Detroit Red Wings Павел Дацук. Игорь Тихоненко и Дмитрий Шахов спросили у Павла, что он думает о выступлении российской молодежи, а также развеяли слухи о скором окончании его карьеры. Ну, во-первых, надо поблагодарить наших ребят, они боролись, они все отдали, что было, это многого стоит. Настоящие бойцы. Конечно, результат мог быть чуть лучше, но все-таки они достойно выступили. И, думаю, так закаляется характер у молодых ребят. Так что можно поздравить, что у нас появляется, растет молодежь. За 12 сезонов, которые действующий капитан олимпийской сборной России провел в НХЛ, он заработал себе репутацию мастера распасовки и контроля шайбы. Однако в последнее время в журналистской среде стали поговаривать о том, что радовать североамериканскую публику Дацук будет еще недолго. Мол, собирается назад в Россию, в КХЛ, а может и на тренерскую работу перейдет. Павел утверждает, что журналисты торопят события. Хороший вопрос, но, наверное, все-таки вы рано его задали, так что у меня еще впереди много поставленных задач и достижений, так что я об этом даже еще не думаю. Хотел все-таки, наверное, проявить себя в другой отрасли. Хоккей все-таки много отнял времени и охота побыть с семьей, и все-таки чем-то заняться, может быть, даже какой-то благотворительностью. Посмотрим. Субботняя встреча Вашингтона и команды Дацука завершилась поражением последних 1-3. Однако это не заставило редких, но отчаянных болельщиков Детройта в Вашингтоне усомниться в его совсем еще не угасающем таланте. Паша, молодец! Игорь Тихоненко, Дмитрий Шахов. Специально для «Настоящего времени», Вашингтон. Сепаратисты? Ополченцы. Агитация и пропаганда. Человек. Государство. Эмбарго на поставку. Покупайте свое и порядок. Как разобраться? Все события дня в новом телевизионном проекте «Настоящее время». На этом мы заканчиваем программу «Настоящее время». Ее подготовили для вас «Голос Америки» из Вашингтона и «Радио Свобода» из Праги. Читайте и смотрите нас на сайте currenttime.tv. Сергей, до завтра. Мы благодарим коллег в Вашингтоне и всех наших зрителей. Смотрите нас в эфире своих национальных телеканалов. «Настоящее время» вновь наступит уже завтра. Я Сергей Дорофеев. Всего доброго. До свидания.